Доброго времени суток, дорогие мои гости! Я рада вас снова приветствовать на своем канале Ева Колеско Продакшн. И сегодня я предлагаю вам расклад «Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает». Это цыганский расклад, очень старинный. Вот. И сегодня я хочу предложить вам один из таких своих раскладов к просмотру. Посмотрим, что у вас произойдет в самом-самом ближайшем будущем, да? Гадать я буду на колоде Чиромаркете, только в классическом составе 36 классических карт. Дополнительные карты я убрала с колоды, оставила только классический состав. Работали нормально. Ну что ж, вот, в общем-то, колода готова. И начинаем. Стучит. Гремит. На порог ступает. Дверь открывает. Ну что ж, смотрите, какая интересная картина у нас с вами получилась. Стучит, девочки, что вам стучит? Стучат какие-то перемены. Здесь, возможно, у кого-то будет некая как новость из прошлого, да, то есть, может быть, вернется какой-то человек из прошлого, либо позвонит, либо напишет, либо приедет, вот, со своими какими-то вестями. Также это может быть как отложенная поездка, да, например, вы планировали какую-то поездку, но придется вам эту поездку отложить. Вот, гремит. Какие-то дела домашние здесь. Здесь, возможно, вы как будете чему-то обучаться на дому. Да, то есть, может быть, здесь у кого-то заканчивается, то есть здесь заканчивается какой-то, может быть, семестр, если студенты, да. Если здесь у вас есть детки, может быть, заканчивается учебный год, начинаются каникулы. А может быть, у кого-то заканчивается отпуск, наоборот, да. То есть вы были дома, и вот ваш отпуск скоро закончится. Но здесь, к сожалению, никакого я не вижу. То есть, как бы, да, дома хорошо, но и не дома тоже неплохо. Это новые знания, это новое общение, это много новой информации, да, то есть смена какая-то обстановки. Вот. Здесь у кого-то может проиграться, что вы узнаете какую-то тайну, да, то есть, может быть, вам ваши домашние готовили там какой-то сюрприз на праздник, например, да, и вы раз и как-то неожиданным образом, ну вот узнаете, подсмотрите там, да, вот сюрприз не удастся, скажем так. А у кого-то проиграется так, что, может быть, и вы будете готовить сюрприз своим домашнему окружению. И, может быть, этот сюрприз будет связан, кстати говоря, вот с этой поездкой, да. То есть здесь карта гроб может сыграть роль чего-то скрытого, да. Опять же, да, то есть вы могли, например, купить путевку куда-нибудь, да, и вот прятать ее до определенного момента, до праздника, и вот эта путевка, она обнаружится неким образом, да, либо же вы надеялись на какую-то поездку, да, но вот у вас все не получалось, откладывалось, и вот все, и думали, что и в этот раз придется отложить, а тут вам раз, ваши домашние, и подсуетят эту путевку, и вы поедете. То есть вот таким может быть вариантом проиграться. На порог вступает, на порог здесь вступает, конечно, это любовная тема. Здесь абсолютнейшее у вас взаимопонимание, любовь, морковь. Если у кого-то
эта семья, то у вас в семье все замечательно, да, то есть, как говорится, дом полная чаша. Если же девочки смотрят меня незамужние мальчики, то тут у вас с вашей парой, да, как бы все хорошо, то есть любовь, взаимопонимание, наслаждение обществом друг друга, вот. Если же молодые люди и девушки, которые смотрят расклад одиноки, то здесь вам эти карты обещают новую встречу, да, то есть какое-то любовное знакомство. Причем человек, с которым вы познакомитесь, это человек из достаточно обеспеченных людей, вот, из такого общества, достаточно обеспеченных, и может быть не только обеспеченных, но еще и, как сказать, то есть сами собой являют собрание вот всех тех качеств, которые вы давно искали, да, в своем потенциальном партнере, да, то есть какие бы вы предпочли в своем потенциальном партнере. Вот здесь вот такая ситуация. Вот. Ну, что я вам могу сказать? Здесь, конечно, вам стучит время, проведенное с большим удовольствием с этим человеком, то есть знакомство действительно будет полюбовное, скорее всего, это будет живое какое-то знакомство, то есть не в интернете. Не у всех, конечно, так проиграется, может у кого-то и в интернете быть, да, у кого-то может проиграться, что в компании друзей, например, там, да, либо же в каком-то обществе таком, да, может это знакомство произойти. У кого-то может проиграться, у кого уже пара есть, что вы можете в компании друзей где-то проводить время, да. Вот, и это время, конечно, пойдет вам на пользу, укрепит ваши отношения, усилит ваши чувства друг к другу, вот, и все будет хорошо. Так, ну а что же дверь открывает? Ну, смотрите, здесь у вас какие-то сомнения, опять же, по поводу либо поездки какой-то, либо же здесь может быть какое-то эмоциональное очень общение, такое задушевное может быть общение. Почему? Потому что многие карту Луна не читают как душа, да, а я читаю, потому что Луна это не только наши внутренние страхи, переживания, подсознание, да, это еще и наша душа, да. Хотя кто-то может и не верит в существование души, я верю. Вот, и здесь карта Луна, она говорит именно об этом, то есть здесь у вас как бы такое душевное общение, поскольку карта Аист это такая семейная карта, то я могу предположить, что здесь у вас будет такое задушевное общение, полюбовное очень общение с вашей второй половинкой. Вот, и если у вас были какие-то недоразумения там, да, либо же как-то подостыли немножко ваши чувства, вот это вот общение, оно поможет вам вернуть все на круги своя, и ваше общение, оно как бы потеплеет, да, то есть вы оттаете душой друг другу, вы будете душевно общаться, понимаете, полюбовно общаться. Вот такая вот здесь ситуация, вот такая здесь карта. У кого-то может проиграться, что кто-то, кто давно отсутствовал у вас дома, да, то есть кто-то из ваших семейных, вот как вернется домой, закончится его путешествие, да, вот. И тогда вот здесь вот эти вот пары карт, они немножко поменяют свой смысл. Тогда получается, что здесь вы ждете кого-то, чьего-то возвращения, да, и вы сомневаетесь, что это произойдет в ближайшее время, да, вот. А сюрпризом будет то, что ваш родной, близкий человек, он делает вам такой сюрприз. Вот он вернется, понимаете, вернется домой неожиданно, может быть, к празднику, да, вот это вот все приведет к такой эмоциональной встрече, к такой вот прямо вспышке любви такой, да, вот. И в результате вот это все как бы оттаете вы в чувствах своих, все возобновится, ваша любовь, ну, в общем, вот так вот. Ну, в принципе, я считаю, что расклад такой замечательный получился. Вот, надеюсь, что вам тоже понравилось. Вот. И на этой ноте я с вами прощаюсь до следующего своего видео. Кому понравилось, пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить мои следующие видео. Ну и, естественно, комментируйте, кому не понравилось, ставьте дизлайки, мало ли вдруг. Вот. Ну, в любом случае, как бы ни было, мне было приятно провести с вами это время. До новых встреч. Пока-пока.